Друзья, всем привет! Меня зовут Марина Маринова. Добро пожаловать на мой канал Маринова про недвижимость. Сегодня мы поговорим с вами про классную стратегию. Это перепродажа квартир в центре города. То есть наша стратегия такая. Мы покупаем квартиру по самой минимальной цене, делаем ремонт и перепродаем. Цикл сделки 6 месяцев. Доходность до 50% годовых. Итак, поехали, пойдем смотреть. Друзья, ну что, с удовольствием вас знакомлю. Мой друг, коллега, действующий инвестор и просто классный, веселый человек Дима Купина. Знакомьтесь. Всем привет. Дим, очень рада, что нас позвал в гости, расскажешь про объект. Скажи, пожалуйста, ну начнем, наверное, с цифр. Какой метраж, какая локация, почему ты, в принципе, выбрал этот объект для перепродажи? Смотри, значит, метраж тут 64 метра, локация это улица Мастерская, недалеко от Мариинского театра, 5600, она нам обошлась. 5600, 5600. 5600. Да, но она была полностью убитая, полностью, была земля просто. Для вас, я понимаю, что самый интересный объект, который стоит минимальную стоимость, да, и максимально в трэшовом состоянии. Может, да, пугать, да. порадует, да? Чем трэшовее, тем лучше. То есть лучше все вынести, сделать ремонт, да, и перепродать. Какая цена для вас интересна, цена входа за метр квадратный? Ну, если мы говорим про центральные районы, да, то это до 85 тысяч рублей. То есть Центральный, Адмиралтейский. Центральный, Адмиралтейский, Василеостровский и Петроградский. В принципе, даже некоторые дома Московского района. Там Сталинки, например. То есть самый интересный, ты считаешь, локация это центр города, Центральный, Адмиралтейский, Петроградский и Московский, и Василеостровский. Да. То есть весь центр и Московский район. Да. Московский район, ты понимаешь, что вы Сталинки, да? Сталинки, да. То есть, Сталинки. ну, фактически тоже некий такой Сталинки. Не Хрущи, а именно Сталинки. Ну да, я понимаю. И цена входа должна быть или 85 тысяч за метр квадратный, или может быть дороже, но должна быть какая-то более классная локация, да? Да, я определяю, я смотрю, сколько квартиры стоят с ремонтом в этой локации. Допустим, они стоят по 150 тысяч за квадратный метр. Я понимаю, сколько, ну, цифры ремонта, цифры, ну, перепланировки, если нам надо, как вот здесь, нам понадобилось согласовывать перепланировку. Да? Ну, к перепланировке мы еще вернемся. Да. Скажи, пожалуйста, как все-таки ты определяешь стоимость, смотришь в данной локации, какая цена, там 150 тысяч за метр, а как ты определяешь, сколько ты денег положишь в ремонт? Вот как ты это определяешь заранее? Слушай, по метражу вы считаете или как? Ну, мы считаем по метражу, потом на этом объекте мы, тут, так как коммуникация проходит по первому этажу, то это добавило еще к ремонтным работам стоимость. Большую? Около 200 тысяч добавило. А сколько вы всего потратили денег на ремонт этой квартиры? То есть купили 5600? Да, потратили мы где-то 2,4 миллиона. Вы так предполагали? Планировали 2 миллиона потратить. А вложили больше, почему? Во-первых, то, что тут мы коммуникации все домовые меняли, потому что потом будущих покупателей эта проблема не волновала, да. Потом, ну, заводили сюда двутавры, но кто-то знает, что такое двутавры, кто-то нет, ну, швеллера, по-простому, да, это для того, чтобы поставить стенки. Ну, и увеличивали мощность, но это 200 тысяч. Даже с перепланировкой. То есть вы старались по максимуму для клиента, чтобы увеличить ликвидность квартиры, вы сделали согласование перепланировки, да? Сколько времени ушло у вас на это? Согласование перепланировки у нас ушло на это, вот как только мы купили, сразу мы стали это делать. Долго не мог приехать ко мне техник из ПИБа. Ну, там были свои заморочки, проволочки бюрократические. Ну, вы сделали именно это для того, чтобы ликвидность объекта повысить, чтобы клиент пришел, и ему сказали, у нас перепланировка согласована. У нас перепланировка согласована. Мы отказались от газа, отключили газ. Все согласовали. С газовщиками у нас есть бумага. Мы увеличили мощность киловатт до 12 киловатт. Это дорого стоило? Киловатт стоило в районе 60 тысяч рублей. Ну, все вместе, именно если про киловатты, около 80 тысяч нам обошлось. Около 80 тысяч. Да. Но это, в принципе, нормально. Ну, для этого района это нормально, учесть, что на Петроградке стоит увеличить 100 тысяч рублей. Ну, понятно. Смотри, вы купили эту квартиру, получается, когда? 5600, когда вы ее купили? Мы ее купили 23 июля, ну там в конце 23 июля, да? Июля, и сразу в тот же день я пригласил окончиков, они измерили окна, и через 2-3 дня там я договорился с бригадой. И сразу запустили делать, получается, ремонт, чтобы не терять время. Да, вообще не терять время. И сколько времени ушло на ремонт, когда вы выставили ее в продажу? Мы выставили ее в продажу в конце ноября.
В конце ноября. В конце ноября где-то число, может, 28-го. Август, 28-го. август, сентябрь, октябрь, ноябрь. 4 месяца вы ее ремонтировали, да, примерно? Ну, примерно 4 месяца. 4-5 месяцев. Да. 13 декабря, у меня есть даже договорчик, 13 декабря нам внесли аванс за эту квартиру уже. О, круто. Итак, мы на канале Марины Мариновой, мы начинаем. Маринова про недвижимость. Маринова про недвижимость, простите. Итак, поехали дальше. Дим, скажи, пожалуйста, вот получается, 13 декабря взяли аванс, очень Да. круто. Буквально за неделю, ты говорил, да, что за неделю экспозиции в рекламе ее фактически купили, ну, выбрали, да? Да, за неделю пришел клиент, он, правда, пришел на другую стоимость, он к ней был не готов. То есть в рекламе выставили сначала дороже. Да. Так, давай еще раз по цифрам, чтобы нам было понятно. 5600 вы покупаете в конце июля, Да. вкладываете 2400 в ремонт, да? Это получается, 2400 в ремонт, согласование, это даже с расходами на нотариуса. то есть, получается 8 миллионов вы потратили. Да, 8. Вот, и все расходы, и вы выставляете ее в рекламу когда? В декабре, да? Нет, мы его выставляем в конце, 28 ноября. В конце ноября вы выставляете в рекламу за сколько? Мы выставляем ее за 11 800. Были какие-то звонки, просмотры или не было на такой стоимости? Нет, был только вот этот клиент, был он и его агент. Я думаю, что это два клиента, но оказалось, что это одни и те же люди были. Вот. Ну, он был не готов на такую сумму, но Да. ему была интересна эта локация. Да, ему была локация интересная, квартира ему понравилась. А в чем ты, в принципе, объясняешь успех для себя, для клиента этой локации? Почему ты, в принципе, выбрал такую локацию? Локация, она очень такая спокойная, то есть кто хочет спокойной жизни в центре города, то вот это как раз таки для него, это первое. Второе, то, что здесь отдельный вход с улицы. Да, у нас, кстати, первый этаж, и Да. первоначально был, да, отдельный вход? с Он был улицы? изначально отдельный вход, он и по выписке отдельный вход, да. И здесь в округе живут музыканты, художники. Да, Напротив находится училище Глинки. Ну вот, когда выйдем на улицу, вы посмотрите. Ну да, Мариинский театр близко. Я Да. знаю, локация все время, вот такие творческие люди, они любят, кстати, это место, потому что это центр, здесь много таких вот творческих мест, и плюс здесь спокойно. И получается, что вы выставили в продажу, я поняла, торговались вы по цене, да? Ну, мы просто решили с инвесторами, что лучше мы не будем терять время, мы Ну, лучше не- заработаем сейчас. Не выжидать. Вот Да, так. не выжидать, мы сейчас могли Та потерять. тактика, которую обычно любят наши продавцы, давайте подождем, давайте попробуем, вот мы что-то ждем, мы солим, да, мы можем еще там 500 тысяч заработать, там миллион, да, но мы потеряем во времени, а вам важно эти деньги заработать в какой-то определенный период времени. Да. И вы считаете, что идеальный цикл сделки, как и я, 6 месяцев? или Это так больше? точно, 6 месяцев это идеальный цикл сделки, еще идеальнее это будет, конечно, 5 месяцев и 4. Мы могли выйти на 5 месяцев, если бы он, ну, если бы мы сделали бы сделку до конца прошлого года. То есть мы могли выйти вообще в 5 Вы попали, месяцев. получается, на новогодний праздник. Да, мы попали на новогодние праздники, на согласование банка. Вот. Поэтому, да, мы попали на все вот эти вот. А можно было как-то еще быстрее ускорить? То есть получается, что ремонт был больше, чем 3 месяца все-таки, да, я так понимаю? Получилось, что да, он был больше, он должен был закончиться, получается, в конце августа, сентября, в конце октября, закончиться в конце ноября. Да, можно было ускорить. Это для нас как это определенная галочка, Да, на да. которую мы будем Ну, мы дорабатывать. попозже в конце нашего ролика обсудим, вот уже у вас есть большой опыт вот этого объекта, предыдущих объектов, те, что у вас сейчас там в ремонте, в продаже, мы обсудим, что вы считаете все-таки лучше для ремонта, как его лучше делать, да, какие нюансы, какие, может, ошибки вы уже учли, да, в своей работе. Мы это оставим на конец, на потом. Смотрите дальше. Да, самое интересное еще впереди. Дим, скажи, пожалуйста, про стиль квартиры. Обратила внимание, что ей краски достаточно универсальные. Светло-серые стены, белые двери, светлый санузел. Кстати, интересная очень столешница. Я обратила внимание, стеклянная, красивая раковина, зеркало большое. Как вообще выбирали стилистику? Что-то универсальное, да? Ну, стилистику, честно сказать, выбирал я, и я хотел что-то нейтральное. Так как я сам продаю квартиры, то я понимаю, что надо людям, что им нравится. Что людям надо, как ты считаешь? Людям надо вот
такой нейтральный ремонт заходит всем. То есть тут нету розовых обоев, Да, черных дверей, синей например. кухни. Да, синей кухни. То есть людям просто нужен нейтралитет. Они говорят, если что, я под себя перекрашу. Понятно, что никогда никто не перекрашивает под себя. Это все обман. Ну, собственно. Но люди думают, что они сами под себя там что-то сделают. Но если ты задаешь картинку нейтральную, то они могут интерьером доиграть, там, диваном, да, аксессуарами, картинки добавить, да. А когда ты делаешь уже какой-то акцент красный, допустим, не знаю, то ты уже другого ничего, да. Слушай, а у вас не было идеи продавать квартиру полностью комплектованную мебелью, то есть поставить кухню, кровать? Вдруг вообще приедет клиент, допустим, там иногородний, да, и скажет, я хочу вообще готово. Может, это еще больше денег, как думаешь? Ну, мы сейчас вот сделаем Сталинку на Ленсовете, возможно, там мы сделаем. Посмотрим ее, да. Может быть, там мы сделаем мебель, посмотрим. То есть я еще думаю, то есть все зависит от того, сколько мы туда сейчас вложим. Если у нас что-то останется из наших расчетов, то, конечно, я бы с удовольствием купил. Слушай, а вот все-таки по поводу ремонта еще раз хочу понять. Здесь 64 метра, да? 2 400 вложили, да, получается? То есть есть какая-то цифра за квадратный метр ремонта? Ну, в средней грубо это 30 до 40 за квадратный метр. То есть средняя пополам там 35 тысяч рублей. Я поняла. Ну, причем это из приличных материалов, то есть это не что-то будет такое прямо дешевое. Ну, я хотела обратила внимание, что даже теплые полы вы здесь сделали, да? Да, мы сделали теплые полы. Теплые полы, вот какую-то вентиляцию поставили. Вентиляцию мы сделали, да. Конечно, да. Но это для удобства жизни, для комфорта человека мы делаем. А вот когда клиент пришел смотреть вашу квартиру, что он для себя отметил, какие моменты, что для него было важно? Что важно для клиентов при просмотре объекта, при выборе? Ну, для него важно было, что кухня, гостиная большая, то есть ему это понравилось. И что 2 спальни, да, 2 спальни. У него ребенок, и он с женой. То есть для них места вполне достаточно. То есть успех еще и в планировке правильный, потому что если получается удачная планировка, в принципе, отдельный вход, они никого не видят. Первый этаж, да, кого-то смущает, кого-то нет, но, например, двухсторонняя, да, 2 изолированные спальни, большая кухня-гостиная получается, большой санузел, там, новый ремонт. Просто хочется понять, как квартиру сделать, да еще быстренько продать. Ну, вообще, еще немножко скажу, что коридоров здесь было 12 метров, здесь было просто прихожей, да, и мы сделали так планировку, что мы эти все коридоры убрали и, там сделали из части коридора кухню, из части прихожую, гардеробную, то есть это надо тоже, так сказать, обдуманно подходить к выбору объекта. Планировка это все. Поняла. Дима, скажи, клиенты были с прямыми деньгами или ипотека? И с ипотекой. С ипотекой? Да. Ипотека была, да? Да. А у вас было занижение, я так понимаю, да? Мы делали занижение, да. Мы, в принципе, ту сумму, за которую мы купили, ту мы указали в договоре. И банк нормально. Просто многие тоже думают, такой есть стереотип у наших клиентов, что если занижение, то все, ипотека не подойдет. На самом деле, так банки идут вперед, так все меняется. Сейчас и продать под ипотеки не сложно. Больше технологий с каждым годом рождается. И вот, пожалуйста, пример, что люди купили, получается, в ипотеку по заниженной цене. Но и еще есть заблуждение, что если ты продаешь там сразу квартиру через полгода, через год, то ты платишь налог. Налог ты не платишь, если ты... Если нет дохода. Да. Нет дохода, нет налога. Да, нет дохода, нет налога. Это называется оптимизация налогов. Ну что, я думаю, что мы передвигаемся дальше. Да, пошли. Скажи, пожалуйста, квартира у нас находится на 1-м этаже. По твоему опыту, все-таки стоит ли выбирать объекты 1-й этаж? Или все-таки не так популярен этот запрос для продажи, и лучше, конечно, более высокий этаж? Твое мнение? Конечно, лучше более высокий этаж, но 1-й этаж, я считаю, что его тоже можно использовать. Мы просто все предыдущие объекты у нас были на 1-м этаже, только один объект был на 2-м этаже. И все продавали? В принципе, все продается, да. Спроса на 1-й этаж может чуть меньше, чем на 2-й, 3-й и последующие. Вот, но мы все продавали, поэтому у меня 1-й этаж сильно и меня не пугает. И я вам тоже советую сильно его не бояться. То есть надо исследовать, что находится под ним, под 1-м этажом, что и как. То есть это надо вдаться в нюансы. То есть есть своя целевая аудитория на 1-й этаж? Конечно, да, есть. Все-таки главное первоначально это локация, да, и цена входа в этот проект. Да. Тщательный анализ. Да, но если бы 1-й этаж был, допустим, ниже вот так вот, то, конечно, мы бы такой объект вообще не взяли. То есть на уровне, вот это еще нормальный уровень и выше. То, что ниже уже... Потому что бывает же вообще этаж высокий. Да. Хорошо. Ну все, а мы продвигаемся дальше. Все, погнали. Погнали.